А вот давайте посмотрим, как паук ест шмеля. Вон там шмель запутался в паутину. Вот, а паук вокруг него. Давайте посмотрим. Может, с этой стороны будет видно. Нет. Паук атакует вон сверху. Если вы видите, вот там шмель, конечно, сопротивляется, но паук пытается окутать его. Паук не отстает от шмеля, все-таки пытается его укусить там или как что-то сделать.